Немного о штукатурке, друзья. Сейчас разберем основные этапы подготовки основания, установки маяков, нанесения механизированным способом. Большая часть площадей на данном объекте штукатурится гипсовой штукатуркой Knauf MP75. Для адгезионного слоя мы используем бета-грунт фирмы Knauf. Обязателен монтаж сетки на стыках разнородных материалов. Установку маяков производим на ту же смесь, которой будем отштукатуривать стены. Сейчас мы видим процесс нанесения механизированным способом нашей штукатурки. Также параллельно мы видим, как ребята протягивают по маякам основания. Ну и в общем мы видим весь процесс стройки. Друзья, и также не забываем производить демонтаж маячка после завершения штукатурного процесса.